На мой взгляд, очень замечательная работа. Хотя вот некоторые говорят, что мрачновато, но с другой стороны, для тех людей, кто знаком действительно с производством, а с суровым производством, там, где много действительно и мазута, и металла, и грязи, мне кажется, все-таки очень передает, передает эту атмосферу. В такой атмосфере мы работаем. Конечно, всегда хочется, чтобы все было как в офисе, чисто, белая рубашечка, но тем не менее, многие вещи создаются вот да вот в таких условиях и от этого никуда не денешься а мне очень нравится что тут присутствуют люди потому что да это то тепловоз который мы, мы их ремонтируем восстанавливаем делаем с ними все что угодно но это было бы на мой взгляд мертвая картина если бы не было людей потому что именно люди – это то, что оживляет и картину, и оживляют производство. И это ну, основная составляющая. Без э, людей не, не было бы ничего. Тут ну, там какой-то примитивизм присутствует. Но он дает возможность, э, скажем, для полета фантазии, потому что, конечно же, даже самая реалистичная картина, она все равно всегда конкретно может передать предмет, она может передать какие-то... Это черты лица, например. Но любой холст, он всегда должен вставлять поле для фантазии. Вот эти блики для меня – это блики мечты и надежды. О а чем мечтают рабочие? А, опять же, в стиле примитивизма можно сказать, что каждый заработ... мечтает о повышении зарплаты. Но это, наверное, не совсем так. Это отчасти, да, конечно, все мы люди. Но если мы говорим о бликах надежд, то я что каждый из наших работников действительно мечтает о том, чтобы воплотились в те цели-задачи, которые мы ставим. Они у нас достаточно дерзкие, амбициозные, и мы последовательно все-таки их воплощаем. Жизнь, поэтому, тут есть те блики, которые вот уже видно, что они уже воплощены. Жизнь есть те, которые еще будут предстоит.